Ребят, всем здорово. Сегодняшняя серия у нас будет про какой-то непонятный звук. Будем сейчас искать причину, ну и будем менять, что же там случилось. Вы посмотрите, я думаю, что вам будет тоже интересно, особенно владельцам BMW X5 и 53. Все это дело будем делать в техцентре Колесо 69, город Твери. Ну, поехали. А звук, ребят, он, когда ставлю с R на D или с D на R, вот сейчас вы послушайте и скажете мне, как вы думаете, что это? Ну, а я на подъемнике вам покажу. Вот такой вот звук. У меня предположение на крестовину. Я ее уже купил, она у меня. Вот. Посмотрим, поможет это или нет. Потому что такой звук у меня уже был. Вот. И я из-за этого отдавал на ремонт кардан. Вы в серии видели, у меня теперь он обслуживаемый. Ну, в общем, заезжаем, короче. На нейтралочку поставьте. Поставил. Заглушил. Все, аккуратно выходите. Дверь царапается. Откройте, пожалуйста, внутри. Здесь просто специальная технология по открыванию дверей, запатентованная фирмой BMW еще в 2000-х годах. Вот у меня для вас есть крестовина. Я купил фирму GMB. Вот она. Артикул у нее вот такой. Передаю. Я думаю, что проблема в ней. Ну, одна посмотрим. Ну что, тут нормально все? На что нужно обратить внимание? Что говорите? Говорим. Недавно мы... Так, но про эту тему видео есть на канале, вы все в курсе. А так вот, смотрите. Видите, здесь мы недавно обслуживали кардан, меняли крестовину как раз таки. И здесь уже ставятся топора. То есть здесь все просто. Но звук прямо отсюда вот идет. Вот ставишь уши даже туда, прямо вот оттуда звук идет. Нет, там такой... Сейчас я тебя включу, послушаешь. В общем, чтобы достать кардан, нужно опустить глушитель. Либо его полностью снять. Сейчас попробуем опустим его, вот, чтобы лишних движений не делать. Если это поможет, значит отлично. Не поможет, тогда уже снимем глушитель. Тут, в принципе, много дел-то не останется. Это я тут съездил на рыбалку. Земли маленько с собой прихватил. Сухо. Сухо. Все сухо. Ушки видишь? Да, вижу все. Это вот, чтобы снимать. Ну что, меняем? Дай посмотрим причину. Мне кажется, не люфт появился, эта крестовина слабая какая-то. Просто я не знаю, какой фирму мне поставили эту крестовину. Мне ничего не написали про это. Вот звук. Нет, это не тот звук. Кстати, не было звука в подвесном, появился. Вот по чебнику кирдык. Да, Это подвесной убитый. подвесной сейчас закажем. Ребят, короче, мы нашли проблему. Представляете? Она заключается, знаете, в чем? Смотрите. Вот и проблема откуда. Шлицевая именно в месте, где болтается капец. Вот она и получается постоянно туда-сюда, туда-сюда. Сильно болтается. Что будем делать? Значит, клей. Специальный клей, короче, будем сейчас мазать сюда ПВА. Вот, чтобы все было good. Слушай, а реально, если его чуть-чуть повернуть и поставить, она же держит лучше, смотри. Просто балансировать придется, да, снова? Зараза. Ну, а сейчас чем придумаем?
Ребят, ясно дело, что такого звука быть не должно. Здесь все должно быть плотно. Чтобы вы понимали, вот такая же шлицевая идет на переднем кардане. И объясню сейчас принцип, что я сделал с передним карданом. Там все проще. Здесь работает вся часть вот этого, да, шлица. То есть полностью от и до. По, допустим, вот сколько он заходит, 100 сантиметров, 2. А вот на переднем кардане там есть все-таки такой хороший момент. Он заходит, значит, в раздатку, но у него еще есть запасной ход. И где-то он вот столько сантиметров, в принципе. Вот, почти сантиметр. И чтобы он зашел глубже, вот сюда спереди, там, на переднем кардане, я поставил такую проставку. И заходит новыми шлицами, которые не работали, глубже. И все, на этом все заканчивается. А здесь, видите, какая зараза. Сейчас буду сажать на клей. Чист, свеж? Ну, прям новый. Ребят, я еще купил новый подвесной сейчас. Так, на крестовину я артикул показывал, да? Вот, можете, кстати, заказать у нас в интернет-магазине Колесо 69, я напишу в описании ссылку. Вот, а крестовину я взял вот такую вот. Она недорогая, я взял оптималовскую, она где-то в районе 1500 или 1200, что-то такое стоит. Вот, а крестовина стоит 900 рублей, по-моему. Ладно. Так, короче, сейчас у нас будет этап сварки супер бластером. Это очень мощный состав. Все, блин, на века теперь. То есть, какой там сохнуть будет, сутки, да, получается? Нет, лучше подольше, чтобы полежал. Ну, завтра пока... Сегодня точно не буду ставить, завтра тоже не ставлю, да? Ну, завтра ставь. А завтра могу, да? Все, могу, значит, поставлю. Ох, как. Слушай, красиво как-то получилось даже. А из-за этого клея не надо будет потом балансировать, это лишний груз же? Не. Даже тебе. Сейчас всю неровность там зальет и будет. А главное, что на резьбе только не было, то мы потом не открутим ни хера. Ну все, сейчас, короче, будем крестовину запрессовывать опять туда. Ребята говорят, что все в размерах, в допусках, что проблема не в нем. Ну, сейчас посмотрим. Сделаем, потому что ввиду вот этого люфта, естественно, когда болт здесь закручен, люфта-то нету. Будем экспериментировать. Поставили, все нормально, звук пропал. Теперь мы меняем масло в автомате. Сразу решил это сделать, что затягивать, да? Сейчас все покажу, что буду делать. Ну, естественно, вот где. Погнали. Арман отстукивает каждый болтик, молодец, чтобы все было четко, да? Молодец, молодец. Вот какой мастер, уф. Молодец, молодец. Так, здесь все почистили. Прокладку новую поставили. Сейчас будем собирать. Но масло очень грязное, конечно. Все, масло поменяли, выставили уровень. Покатаюсь маленечко, потом еще раз солью и залью. Залили мы 4 литра.
Так, ну что, машину помыли, уже потемнело. Сейчас идет самая важная процедура, ребят, новая. Если кому надо, пишите. Сейчас сделаем озонирование салона. Эта вещь мега мощная вообще. Уничтожает вообще все микробы. Грипп, что хотите вообще. То есть, ну, там вообще никто не выживет. В той среде, которая сейчас там идет. Ну и, судя по этому видео, многие уже догадываются, многие еще не догадываются. Но мы продолжаем. Так что, скорее всего, сейчас уже мы перейдем на утро. Сейчас уже почти закончили. Ждем, пока зачистится все это дело. И поедем домой спать. Ну а утром я вам расскажу, что мы будем делать дальше. Ну, в принципе, вы все увидите.